Здравствуйте, уважаемые друзья, любители футбола и поклонники аналитической программы «Прогнозист». Это первый выпуск нашей передачи в 2022 году. И мы по-прежнему совместно с нашими партнерами, международной букмекерской компанией «Париматч», продолжаем анализировать и прогнозировать вероятный исход центральных матчей топ-5 чемпионатов европейского континента. Также не забываем, что компания «Париматч» до начала матча проводит опрос среди любителей футбола, и участники, правильно угадавшие исход матчей, получат ценный подарок от наших партнеров. Итак, давайте кратко опишем сценарий сегодняшнего выпуска. Итак, на этой неделе мы не говорим про Англию, потому что там кубковые матчи, а интересных вывесок не было. Мы обратим внимание на матч из Ла Лиги. Реал дома примет Валенсию. Движемся дальше. Две кризисные команды в этом сезоне. Рома и Ювентус. Это центральный матч серии А. Мы выбрали два матча из Бундеслиги. Бавария сыграет против Боруссии Мюнхен-Гладбах, а Айнтрахт дома примет Дортмундскую Боруссию. Ну и подытожим все это матчем Лион-ПСЖ. Меня зовут Михаил Кишвар. Присаживайтесь поудобнее. Мы переходим к детальному обзору каждого матча. Поехали! Завтра, 8 января, в 20-м туре чемпионата Испании мадридский Реал дома сыграет против Валенсии. Реал сохраняет лидерство в премьере, однако теперь его позиции выглядят не так уверенно. Севилья набрала хороший ход. Валенсия выступает стабильно, этот коллектив претендует на зону Еврокубков и не так уж сильно отстает даже от 4-го места. Реал Мадрид возглавляет турнирную таблицу, имея 46 очков. Но дело в том, что Севилья всего в 5 очках, и это при игре в запасе у соперника. У сливочных больше нет весомого отрыва. По сути, все начинается сначала. Реал сам растерял много очков на ровном месте. Команда вполне могла бы избегать таких невынужденных потерь. Каким-то невероятным образом Реал дома не сумел обыграть Кадис 0-0. И это при 82% владения мячом и 36 ударах в сторону ворот соперника. Затем была добыта победа над Атлетиком из Бильбао 2-1. На этот раз удалось забить два быстрых мяча. Карим Бензема записал в свой актив дубль. А после этого Реал проиграл Хетафе 0-1. И вот это уже большое разочарование. Команда не показала хорошей игры. Поражение можно назвать заслуженным. В 3 последних турах Реал не засчитался 5 очков. Вот Севилья и получила возможность приблизиться. Теперь Реалу больше нельзя ошибаться. Иначе так скоро можно и потерять первое место. Ну а Валенсия на 9-й строчке, набрав 28 баллов. Команда проводит хороший сезон, удается сохранять стабильность. Причем летучие мыши хороши именно своей атакой. Валенсия не боится атаковать, хоть порой это и ослабляет оборону. До 4-го места всего 4 очка. Борьба за еврокубковые места только начинается. В матче против Эльче была победа 2-1. Пичини забил уже на 86-й минуте. Настоящая голевая перестрелка была в поединке против Леванте 4-3. Гонсало Гедеш и Солер отметились дублями. Валенсия открыла счет в матче против Эспаньола, долгое время вела, но удаление с пенальти сломало игру. Эспаньол почувствовал уверенность и успел даже вырвать победу. 1-2. Валенсия обращает на себя внимание. Это крепкий коллектив, способный вести борьбу за высокие места. И чаще всего Валенсия предпочитает действовать в атакующем стиле. Не стоит спешить отдавать тотальный перевес в пользу мадридского Реала. Да, сливочные хорошо выступают на дистанции, но в последнее время заметно сбавили. Валенсии вполне под силу дать бой. Команда не боится фаворитов и не боится играть в атаку. Матчи с участием Валенсии зачастую получаются богатыми на голы. Летучие мыши и сами забивают, и пропускают стабильно. От этого противостояния стоит также ждать много забитых мячей, и причем с обеих сторон. Реалу нужно оправдываться перед болельщиками за поражение в предыдущем туре от Хетафе, и они сделают все возможное для этого. Поэтому мой прогноз на этот матч: обе команды забьют, и победа мадридского Реала. Переходим в Италию. Две команды, разочаровавшие своих болельщиков в первом круге. Ведь не таких результатов они ожидали увидеть от своих любимых команд. Обе дружины назначили новых именитых наставников, но все еще качественной игры нет. Рома сыграет против Ювентуса. Подопечные Жозе Мауриньо начали календарный год катастрофически плохо. Римляне в первом матче года неудачно сыграли против Милана, хотя у соперника, в отличие от столичной команды, было огромное количество кадровых проблем. Перед этим команда Мауриньо не знала горечи на протяжении 3 туров серии А и одного еврокубкового поединка против софийского ЦСКА.
Посмотрим, сделает ли Рома правильные выводы после неудачного матча с претендентом на Скудетто. Считать ли Ювентус претендентом на эту самую трехцветную нашивку на груди? В 2022 год старая синьора вошла очень непростым поединком против принципиальных соперников из Наполи, в котором победителя определить так и не удалось. Таким образом, подопечные Массимилиано Аллегри продолжают бороться за место в топ-4, а от первой строчки расстояние по-прежнему существенное. Последний матч с участием подопечных Мауриньо совсем не убедил в том, что столичная команда способна на равных бороться с претендентами на первые позиции. Провальных поединков у Ромы в текущем сезоне точно больше, чем успешных, так что Ювентус по делу фаворит. Поэтому мой прогноз на этот матч – победа Ювентуса. В Германии также есть матчи, достойные просмотра. Бавария сыграет против своего обидчика по Кубку Германии, гладбахской Боруссии. Будет ли реванш, или же гладбахцы смогут огорчить мюнхенцев вновь? Чуть меньше полугода руководит Юлиан Нагельсман Баварией, а складывается такое впечатление, что молодой тренер проводит уже как минимум 5-й сезон под руководством немецкой машины. Это я к тому, что Нагельсман действительно очень сильно подходит Баварии, а Бавария ему. Он не разрушил и не менял кардинально ничего в составе и тактике команды, но непременно привнес и свои идеи, которые работают. Баварцы сейчас смотрятся крайне устрашающе при всех своих результатах. Коллектив успешно занял первое место в группе Лиги Чемпионов с 18 набранными очками, да и в чемпионате дела обстоят очень хорошо. Перевес от второй Боруссии Дортмунд равен в 9 очков, что отыграть крайне тяжело, учитывая форму красных. В текущем сезоне Бавария в среднем наносит по воротам соперников 20 ударов и владеет мячом больше 70% времени. Доминирование страшное, но в то же время Бавария, как и все команды, допускает ошибки и пропускает голы. Команда дает бить соперникам в среднем по 10 раз за матч. Учитывая, что в предстоящем матче звезда Юга не досчитается Юпамекано, Ричардса и Нойера из-за ковида, то Боруссия Мönchengladbach явно свои шансы иметь будет у ворот красных. За последние несколько лет текущий сезон для Гладбаха один из худших. И вот почему. Пока приглашение Адди Хютера явно назвать удачным нельзя. Команда сейчас занимает всего 14-ю строчку, отставая до 6-го еврокубкового места на целых 8 очков. При этом же ребята не могут выиграть уже на протяжении 5 игр кряду в чемпионате Германии. Главный тренер Адди Хютер Гладбаха пытается научить играть в атакующий футбол и быстрый футбол с большим количеством ударов, но пока это не выходит особо у австрийского специалиста. Команда много ошибается в обороне и проигрывает там, где нельзя проигрывать. При этом команда допускает достаточно много ударов по своим воротам. Да, конечно, Боруссия и сама много бьет и создает моментов, но из-за провалов в обороне и потери очков коллектив не досчитался как минимум очков 7-9. Мотивация в данной игре будет у обеих команд. Бавария будет ослаблена из-за травм и ковида, но игроки, которые должны заменить отсутствующих, вполне не хуже их. Бавария точно не забыла обидное поражение в Кубке страны именно от Боруссии 5-0. В свою очередь, Гладбах мотивированный не меньше Баварии и вполне может воспользоваться проблемами с составом у хозяев. Оба коллектива много бьют по воротам, при этом допускают и у своих ворот много ударов. Уверен, что матч выйдет результативным и оба коллектива пробьют планку в 29 ударов по воротам. Поэтому мой прогноз на этот матч – тотал больше 2,5 мячей и победа Баварии. Продолжаем тему Бундеслиги. Две атакующие команды со слабой обороной сойдутся вновь. Что выйдет из этого? Айнтрахт, Боруссия Дортмунд. Айнтрахт был великолепно готов к сезону физически, а потому перед самой зимней паузой поужинал многими соперниками и располнел в количестве баллов. Он выиграл в 6 из 7 матчей Бундеслиги, а в единственном своем провальном поединке против Хофенхайма отличился дважды. 2-3. Орлы на кураже и в хорошем настроении, а их домашняя серия с голами тянется с августа. Тогда они взломали Аугсбург при 1.33 XG. Просто новичку к тому моменту еще не успели разыграться, к зиме же уже смогли набрать форму. Перед самой паузой Айнтрахт наказал другую Боруссию и Байер суммарно 8 мячей, забив в 2 матчах. Пока не кажется, что защита шмелей способна прервать серию команды с голами. Теперь еще и Боруссия не может выставить свой сильнейший состав.
Вне игры из-за травм Аканджи, Бюрки, Ройс, Рейна, Загаду, из-за болезней Хумельс и Кобель. Даже если кого-то вернут в строй до матча, то наверняка появятся новые хворающие, ведь Германию понемногу вновь захватывает вирус. Айнтрахт до сих пор без потерь, только Хауге из основной обоймы недоступен. А вот Борре, Линдстрём, Костич и Соу готовы сыграть, как и Камада. Комбинационный футбол Айнтрахта не пребывает под угрозой, в отличие от слаженности обороны Боруссии, но та тоже способна забить. Ключевым аргументом должен стать Холланд, которого Айнтрахт совсем не сумел держать в первом круге. Тогда норвежец оформил 2 гола и еще 2 ассиста, принял участие во всех 5 голах команды. Тогда команда выиграла 5-2. Франкфурт оказался не готов к быстрым вертикальным атакам своего соперника. Оборона Орлов за полгода не прибавила в качестве значительно. Пропустила в 5 из 6 туров Лиги Европы, в 6 из 7 последних матчах перед Новым годом, в 14 из 17 туров Бундеслиги осенью. Данное описание не коррелирует с игрой на 0 против Боруссии Дортмунд. Атаку Боруссии в этом сезоне в Германии сдержали только раз, но тогда она играла без Холланда. Что примечательно, даже в момент последней травмы Эрлинга Дортмунд забил каждому из 7 своих соперников хотя бы по голу. В списке числится тот же Лейпциг, например. Уже с норвежцем в составе Боруссия отличилась 16 раз в 6 матчах, только раз остановилась на одном забитом голе. Айнтрахт команда неизменно огорчает с 2016 года. Сам Айнтрахт ее дома с 2014. Это серии, тренды, тенденции, история. Сейчас еще и матч первый в году, так что все еще свежи, все желают начать 2022 год с победы. И обе команды метят в зону Лиги Чемпионов, что как бы подразумевает, что отличаться в матче с прямым конкурентом им обязательно. Поэтому мой прогноз на этот матч: обе команды забьют. «9 января в матче 20-го тура чемпионата Франции Лион примет Пари Сен-Жермен. Организуют ли ткачи проблемы звездным фаворитам чемпионской гонки или все пройдет по предсказуемому сценарию? Давайте разбираться. Сам Лион нынче претендентом на чемпионский титул, конечно, не является. Более того, лионцы не претендуют даже на Еврокубки, поскольку расположились в середине турнирной таблицы по соседству, например, со Страсбургом и Анже. Интересно и то, что 4 своих последних матча Лион стабильно завершил в ничью, а последнюю победу одержал в ноябре прошлого года в гостях у Монпелье. Пари Сен-Жермен потерял из-за коронавируса Джанлуиджи Доннарумму, Анхеля Ди Марию и Юлиана Дракслера. Серьезные ли это потери для команды, обладающей составом уровня претендента на победу в Лиге Чемпионов? Думаю, нет. В новом календарном году парижане успели одержать кубковую викторию над скромным клубом Ван, а вот в чемпионате Франции в конце декабря оступились, когда сыграли только в ничью на поле Лориана. 2 последних матча между этими командами были верховыми. В марте на поле Лиона соперники наколотили сразу 6 голов. Осторожно, предположим, что и в этот раз своих болельщиков хотя бы локальными успехами удастся порадовать и лионцам, и парижанам. Поэтому мой прогноз на этот матч: тотал больше 2,5 мячей. Уважаемые друзья, на этом первый выпуск 2022 года подходит к своему завершению. Мы попытались максимально анализировать и детально рассмотреть каждый момент и в каждом из игр, чтобы дать точный прогноз. Ведь как начнешь Новый год, так он и пройдет. И я попытался угадать все 5 матчей. Посмотрим. Для тех, кто пропустил сегодняшний выпуск, еще раз кратко напоминаем. Матч Валенсия-Реал Мадрид. Обе команды забьют, и победа мадридского Реала. Далее мы дали победу Ювентуса. Следующий матч между Баварией и Боруссией Мюнхен-Гладбах. Тотал больше 2,5 мячей и победа Баварии. Также мы дали обе команды забьют в матче Айнтрахт и Боруссия Дортмунд. Ну и подытожили все матчем Лион-ПСЖ, в котором мы дали тотал больше 2,5 мячей. С вами был Михровар Кишвар, и да сбудутся все наши прогнозы. Au revoir.